Вот я изготовил такой каркас из профиля. Подробно сам процесс изготовления я не стал снимать. Если кому-то интересно, как монтируется профиль, ну, можно посмотреть на YouTube, найти. Я думаю, мастера покажут это гораздо лучше, чем я. Объясню, что здесь будет находиться. Вот здесь вот будет верхняя полка, вот это будет нижняя полка. Значит, соответственно, туда будет портал. Вот он такого будет размера, маленько поменьше будет. Полка будет, верхняя и нижняя будут отделываться камнем травертин. Потом снизу, вот здесь снизу будет вот такой вот искусственный камень. Бока портала тоже будут вот сделаны из такого камня. Сейчас я буду делать отделку и потом сниму, что получилось. Вот я установил уже телевизор. Снизу я его закрепил саморезами, которые у него были. Там ножки, которые держались на этих саморезах. А сверху подоткнул вот таким профилем. Ну, в принципе, он довольно-таки крепко держится. Никуда он не денется. Все будет нормально. Сейчас я буду зашивать стену гипсокартоном. Вот что на данный момент получается. Стену я зашил гипсокартоном до самого верха. Сейчас буду ее декорировать. Загрунтовал, зашивал уже под звук камина, под звук трескающихся поленьев. Клеим ламинат на стену, декорируем. Вот я использую вот такой клей. Не сочтите за рекламу, просто мне ее посоветовали. И в принципе очень хорошо клеить, очень удобно. Он схватывается быстро, доска приклеивается. Единственное, мне что не понравилось, это туба. То есть здесь этот носик запечатать невозможно. Там мембрану еще надо внутри протыкать. В общем, очень неудобная упаковка. Сам клей хороший, упаковка неудобная. Если уже открыл тубу, то ее надо полностью использовать всю. Вот, наносим мы ее на доску, наношу зигзагами. Сейчас нанесу, покажу. Вот таким образом. Толстый слой клея не нужен. Достаточно вот такого. Потому что нагрузку доска на себе нести никакую не будет. Можно даже точками клеить. Но мне кажется, так уже надежней. Ставим доску. Вот она встала. И подстукиваем. Вот так. И защелкиваем замок ламината. Неудобно сведем. Вот замок защелкнулся. И доска фактически сразу прилипла. Все уже. Она не отходит нигде. Все плотно. Вот. Одного такого тюбика хватило вот на то, чтобы приклеить вот такое количество досок ламината. Ну, без вот этой крайней правой. Это уже новую открыл. Вот здесь я в профиле насверлил дырочек, чтобы лучше держался клей. Он будет туда затекать, потом засыхать и будет прочнее держаться. Вот здесь уже сверху приклеены. В принципе, держатся довольно-таки прочно. Вот. Не должны отвалиться. Ну и здесь тоже приклеил. Вот такая будет каминная полка. Здесь я прикрутил закладную, чтобы у меня
плиточки не падали, не срывались, пока клей высыхает. Для того, чтобы приклеить снизу плитку, я вот собрал такую вот кассету, чтобы плитка не отваливалась. Сейчас я ее намажу клеем и двумя струбцинами притяну, и пусть она высыхает. Вот я закрепил струбцинами. Желательно было бы 4 струбцины или 3, но у меня было всего 2. Поэтому так получилось, что пришлось поставить кусочек гипсокартона. Когда устанавливали вот эту доску снизу, вот здесь вот оставили немножко пространства, чтобы можно было пододвинуть плиточку к самому краю. Ну а здесь, соответственно, будет еще гипсокартон здесь стоять и будет обклеиваться искусственным камнем. У меня остался клей в тубе, и вот чтобы он не засох, это я вчера делал, чтобы он не засох, я отломал вот этот вот носик от старого клея. Здесь вот выломал его, там он еще был жидкий, и заткнул его. И теперь клей у меня не засох, и можно его использовать сегодня уже. Вот что получилось в итоге. Значит, Новый год давным-давно закончился. Ждали вот эти часы, чтобы дополнить облик. Часы очень долго шли из-за эпидемии. Ну вот эпидемия закончилась, все, часы пришли. Вот что получилось в итоге. Сейчас я отойду подальше. Как-то так вот. Вот. По цене, что у нас, значит, получилось. Вот эта вот плитка, камни вот эти 1600 за упаковку, ушло 2 упаковки. Потом вот эти боковинки по 460, одна, вторая. Телевизор брал специально Full HD для более четкой картинки. Значит, 6500 телевизор, 82 диагональ. Брал в комиссионке, почти новый брал. Вот эта плитка под камень 420, по-моему, или 440 за квадрат. Ну, ушло тут где-то, не помню сколько, ну, что-то рублей на 500, на 600. Ламинат вообще индивидуально, то есть тут для каждого, кто сколько хочет, тот столько, кто-то такой покупает. Даже его считать не буду. Ну и там по мелочи гипсокартон, профили, саморезы, это вообще копейки. Я сделал из остатков то, что у меня лежало. Вот, можно, конечно, сказать, что пламя не натуральное, что натуральный камин так не выглядит. Ну, в принципе, вот тоже то, что продается. Тоже мало похоже на натуральные камины. Вот. Ну и в принципе все. Всем спасибо за внимание. Всем пока.